выйдешь? Не выйду. Выйдешь? Не выйду, не выйду, не выйду, не выйду. А я сказал, выйдешь. Не выйду. Выйдешь? Не выйду. Не пойду за полкана и не проси. Последний раз спрашиваю. Выйдешь за полкана? Не выйду. Тогда ты у меня отсюда никуда не выйдешь. Стража! Извела. Человек я простой, и скажу, не таясь, что такой красоты не видал отродясь. И теперь дня прожить без тебя мне не вмочь. Это ж надо влюбился в царство. Говорить о любви я не мастак. Ты меня извини, если что не так. Я такой человек, зря болтать не люблю. Если нужно чего, не горюй, пособлю. Только глаза моргни, поспешу я помочь. Ах, влюбился я, Боже, в царскую дочь. Ой. Как же ты вызволишь меня, Ваня? А давай я построю летучий корабль. Забава! Говорить о любви я не мастак. Ты меня извини, если что не так. Я выйду замуж только за того, кто построит летучий корабль. Построишь? Куплю. Маленький домик, русская печка, пол деревянный, лавка и свечка, котик мурлыка, муж работящий, вот оно счастье. Нет его слаще. Ах, если бы сбылась моя мечта, какая жизнь настала бы тогда?
без поддержки. Как-нибудь сам уж, лишь бы забаву, выгодно сам уж. Там ее что бы, полная чаша, вот оно счастье. Зять мой полкаша. Ах, если бы сбылась моя мечта, какая жизнь стала бы тогда. Ах, если бы мечта сбылась, какая жизнь тогда бы началась. Я Казанова, рядом забава, новые земли, новая слава, новые деньги, новые связи. Вот оно счастье в князи из грязи. Ох, если бы сбылась моя мечта, какая жизнь настала бы тогда. Маленький домик, русская печка, пол деревянный, лавка и свечка, и ребятишек в доме орава. Вот оно счастье, правда, забава. Если бы мечта сбылась, какая жизнь, какая жизнь, какая жизнь, какая жизнь тогда бы началась. Ах, если бы не жизнь была бы песня бы, ах, если бы, ах, если бы не жизнь была бы песня бы, ах, если бы, ах, если бы не жизнь была бы песня бы, ах, если бы, ах, если бы не жизнь была бы песня бы. Чего шумишь? Ты кто? Я водяной, я водяной. Поговорил бы кто со мной, а то мои подружки, пиявки, делегушки. Фу, какая гадость! Эх, жизнь, моя жестянка! Да ну ее в болото! Живу я как поганка, а мне летать, а мне летать, а мне летать охота. Я водяной, никто не водится со мной. Внутри меня водится, ну что с таким водиться? Противно. Жизнь моя жестянка. Да ну ее болото. Живу я как поганка, а мне летать, а мне летать, а мне летать охота. Как мне летать охота? Ладно, помогу тебе, Ваня. Удержишь в руках инструмент, корабль летучий построишь.
теперь слова нужные, заветные. Без них не поднимешься. А кто же их знает? Сестрицы мои знают. Они летают, они и знают. Иди по тропинке, она выведет. А мне спать пора. Увязался черт за мной, подумала машина. Что за чертовщина? Повернула я домой, снова черт идет за мной. Плюнула на плешнему и послала к лешему. Самый вредный из людей, это сказочник злодей. Ваш в руле вкусный? Жаль, что он не вкусный. Заветные. Без них не полетишь. Какие еще слова? Земля, прощай. Прощай, дурень. Построил я летучий корабль. Теперь забава моя. А корабль мой. А что сказать-то надо? Скажи, земля, прощай. Земля, прощай. А что дальше? Выполнил я твое желание, Забавушка. Открой, Забава! Полкан! Полкан! Сними меня отсюда! Я тебе лестницу, а ты мне корону. Да ты что? Ну, как хочешь. Согласен, согласен. Открой, Забава. Я теперь царь. Уговор дороже денег. Забава! Опоздал ты, Иванушка. Летучий корабль полкан построил. Да не полкан, а я. Я. Oh.
Победила вновь добро, хоть зло коварно было и хитро. Ах, если б было так всегда, какая жизнь настала бы тогда.